Вы уже знаете, откуда я буду проповедовать. Потому что пастор, я продолжал то, что пастор Генри начал. Пастор Генри проповедовал 3 книга Псалмс, 18 глава. 3 книга Псалмс, 18 глава. Он проповедовал до 40 стиха. А я проповедую 40 стиха. 41 стиха, вернее. Это чудесно. Мы не договаривались с ним. Так Дух повел. 3 книга Псалмс, 18, читая с 41 по 46 стихи. У меня такое впечатление, что у меня микрофон возбуждает, нет? Или у меня здесь только? Слава Господу. 18 глава, 42, 46. 41, 46. И сказал Илья Ахаву: пойди ешь и пей, ибо слышим шум дождя. Тише мне монитор еще. 42 стих. И пошел Ахав есть и пить, а Илья зашел наверх кормила. И наклонился к земле, и положил лицо свое между коленами своими, и сказал отроку своему: пойди, посмотри к морю. Тот пошел и посмотрел, и сказал: ничего нет. Он сказал: продолжай это до 7 раз. 7 раз тот сказал: вот небольшое облако поднимается от моря, величиной в ладонь человеческую. Он сказал: пойди, скажи Ахаву: запрягай колесницу твою и поезжай, чтобы не заставлять тебя дождь. Чтобы не застал тебя дождь. Между тем небо сделалось мрачным от тучи и от ветра, и пошел большой дождь. Ахав же сел в колесницу и поехал в Израиль. И была на Илии рука Господня. Он опоясал шест на свои и бежал перед Ахавом до самого Израиля. Проповедую сегодня на такой теме. В ожидании пробуждения не сдавайся. В ожидании пробуждения не сдавайся. И восклицательный знак в конце. Мы знаем эту историю хорошо. Боже мой. Зима и жарко. Это интересно. Наверное, не позволили нас снять пиджак, да, не солидно. Потерплю ничего. Особенно на конференции, да? Мы знаем эту историю. Мы знаем эту историю, что до того 3,5 года в Израиле не было дождя. Но это не самое интересное. Я не знаю, почему некоторые не могут получить свои исцеления. Опять, Бог вас любит, это человек, чтобы вы не были. Но я назвал эту болезнь, у вас болело правое плечо. Вы не получили это исцеление. Положите руку там и примите ваше исцеление прямо сейчас. Ради вас Бог нас останавливает все. Аминь. Спасибо. Наконец-то дошло. А также человек, у кого правое колено болело, а также другой человек, кого я не назвал. Но у вас проблема, извините за... Я всегда извиняю, когда я говорю про эту проблему. Но у вас проблема в районе заднего прохода. И положи, как вы хотите, примите ваше исцеление. Жажда и ожидание Израиля дождя 3,5 года подобно на нашу ситуацию с вами сегодня. Что такое нет дождя в стране 2,5 или 3,5 года? Это катастрофа. Но представьте себе приблизительно, что это обозначает. Это обозначало, что сухо
стране. Урожая погибало. Это обозначало, что опустошались склады. Опустошали все. Это значит, что засухало продукты и растения. Это беда. Это обозначает, что засуха была в стране. Это значит, что люди погибали без голода, от голода. Это катастрофа. Положение Израиля без дождя 3,5 года. И в этом момент положение и состояние Израиля. Но слушайте, что-то здесь было интересно еще, кроме положения и ситуации в стране. Был один человек, который стоял между голодной Израилем и чудом, и дождем. Один человек по имени Илия стоял между Израилем. Не просто и голодом, и дождем, но он также стоял между Израилем и ее надеждой на лучшую жизнь, на прорыв, на дождь. Между надеждой народа и их чудо стоял один Илия. Я вам скажу, это так в каждой стране. Между чудом пробуждения в твоем городе, в Киеве, и пробуждение, которое мы ждем, Бог ищет человека, который будет стоять. Между чудом пробуждения в твоем городе, Харьков, Кишинев, Минск, стоит, должен стоять. Бог ищет, кто постоит между этим дождем и городом. Я говорю, состояние Израиля похоже на наше состояние сегодня. В чем? Потому что мы с вами находимся в катастрофическом положении засухи духовного засуха. Мы тоже находимся в засухе. У нас тоже нету дождя. Слушайте, когда последний раз наши с вами исцелили кого-то на площади Победы, по проспекту Победы, или Майдан Незалежности. Когда последний раз твоя кого-то исцеляла, у нас нет того, что было. У Израиля было дождь, нету дождя. У церкви Иисуса Христа было дождь Божьей славы. И на сегодняшний день у нас нет дождя Божьей славы. У нас полно церковь, дом полно заменителей. Вот как пастор Фред сказал. Или заменители мы говорим, да? Заменители всякие. Вместо чтобы исцелили кого-то, не рассказываем об этом. У нас нет дождя. И наша ситуация очень схожая с Израилем. Когда на твоей проповеди последний раз показали 3000 человек, у нас нет дождя. Мы не лучше, чем Израиль сегодня. Мы вовсе не лучше. Наш Бог может больше. Наш Бог сильнее, чем того, что мы видим. Церковь Иисуса Христа по натуре, по своей природе, может быть более влиятельна. Церковь Иисуса Христа, она не ограничена тем, что мы имеем сегодня. Церковь самого рождения окружена славою, облечена славою, которой теперь нет. Засуха в народе Божьем. И я верю, что в этот час и в это время Бог поднимает поколение Илии. Бог поднимает не одного Илия. Заметьте мне, поколение Илии. Какое поколение Илия? Они будут повсюду.
Они будут в Африке, они будут в Украине, они будут в Америке, они будут повсюду. И они будут стоять между надеждой народа и чудо их. И они будут призывать дождь, подобно как Илья тогда стал между Богом и надеждой Израиля. Поколение Ильи, которые недовольны того, что у них есть. Которые будут молиться Богу и стоять и подниматься на горе Кармила. И просить: Боже, где Бог? Господь Бог Илии. Пошли дождь. Где Господь Бог Илии? Пошли того, что было. У нас это было. Это не рассказ или обетование того, что должно быть. Было дождь. Мы видели это в Деянии апостолов. Между нашим будущим и потерянного прошлого должно стать поколение Илии. И пока это не будет, Иисус не придет. Малахи, последняя глава Малахи, там написано, что до того, как Иисус придет, должен прийти Илии. Когда, спрашивали, у кого? Иоанна Крестителя и так далее. Мы думаем, что на этом это закончилось. Но. На Иисус пришел один раз и бил Иоанн Креститель. То вам сказать, что Иисус не приходит второй раз. И на этот раз не только одному Иоанну Крестителю нужно будет. Нужно целое поколение. Таким же образом, как понадобилось, чтобы появилась Илья, чтобы, подготовить путь к приезду и, пришествию Иисуса первый раз, так и будет в этот час и в этот день. Нужно будет поколение Ильи, чтобы Иисус пришел второй раз. И зачем нужно? Не просто теория или доктрина нужна. Это не ради доктрины. Это не ради того, чтобы кто-то хвастался и говорит: вот я Илья, значит, я вот крутой, значит. Ерунда, забудь об этом, это никто. Но Бог ищет людей, которые будут носить милость Илии. Которые будут носить это и будут знать, что это не я, это милость, которую я ношу. Мы тут не причем, но мы хотим носить это милость и искать его Бога. И сказать, что нет того, что было вернется в церковь. Та дождь, который был в день Пятидесятницы, будет опять изливаться на церковь. Та дождь покаяния. Нас много, нас больше их. Количественно, но у нас нету все вместе взято, у нас нету то, что у них было. Их было всего лишь 120, а мы теперь 1 миллиард. Но не сможем творить, все вместе от всю страну наполнить верующими. Все равно ничего не сделать. Вот почему нужно возвращение поколения Илии. Вот почему нужно возвращение поколения Илии. И на Украине восстает это поколение, я вам скажу. И стою, и я смеливаю пророчествовать, что хотим, не хотим, Бог найдет этих людей, которые скажут: мы недовольны то, что мы имеем, которые скажут: мы недовольны прошлое, мы недовольны настоящее. Пускай дождь изльется опять. Люди, которые станут между Богом и надеждой народом, и скажут: Боже, пошли дождь опять, пошли дождь опять, пошли нам дождь. И он пошлет. Бог пошлет. Бог увидит эти сердца. Жаждущие сердца. Бог увидит и услышит их молитвы. Он призрет на их молитвы. Он поднимет и помажет их, елея радости. Он помажет их и поставит их на горе, чтобы они вызывали дождь в это час, в это поколение и на эту страну. Бог это сделает. Я говорю, Бог это сделает. Были люди, кроме Деяний апостолов, которые это делали. Мы считали Афиней. Как его? Финей? Чарльз Финей. Мы считали Чарльз Финей. Финей, который молодой юрист. Когда он сдавал экзамены, ему задавали вопрос,
Его преподаватель говорил ему, это все твоя надежда? У тебя, ты только уже быть юристом, есть лучше, можно быть адвокатом для него. Он призвал это вызов, он пошел в лес и начал ходить по лесу. Ходить и молиться, Господь, если ты есть Бог, который еще помазывает. Если ты есть Бог, который все еще поднимает. Если ты есть Бог, который все еще использует кого-то, вот мой диплом, я отдаю тебе, дай мне твой диплом. И Бог помазал ему, как никого в его поколении. Он шел из севера до юга Америки, с востока до запада он принес огонь пробуждения. Финей ехал в город, и когда он уехал оттуда, все бары и рестораны позакрывались. Вы что? Это поколение Илии, которое нужно сегодня. Да будет дождь! Да будет дождь на нашей стране! Да будет дождь! Илия стоял. Один человек. 42 стих. Написано, и пошел Ахав, сам, пошел есть и пить. Мир пьет и кушает сегодня. Пускай мир кушает. Пускай цари мира кушают и пьют. Но мы имеем наш зор. Вы знаете, куда зор? Пока он отправил царя. Иди кушай. Потому что будет что-то. Пока тот пошел и кушает, у Илия был зор не на пище и не на питье. Его зор был на горе. Верх, написано, зашел наверх Кармила. Его глаза и зор был на Кармир. Он говорит, ты иди кушай, но я на Кармир. Я направляюсь, я вижу горы. Я должен подняться на горы. Я вам скажу, если кто-то хочет стать и будет стать, если Бог хочет найти человека, кто будет двигаться в этом помазании и милости Илии, это будут люди, которые зор. Не на земное и временное. Это будут люди, чьи зоры направлены на Кармил. Где твой зор? На питье и еде или на верх Кармела? Поколение Илия. У нас нету дождя, братья мои, в церкви. Мы страшно нуждаемся в дожде. Но если мы говорим, что мы нуждаемся в дожде, мы не будем сидеть спокойно и кушать, и есть. Время засуха — это не это время. Время засуха — это время недовольства. Это время возмущения. У нас должно быть святое недовольство. Духовное возмущение в духе. Боже, почему ты не проявляешься? То, что у нас было вчера, почему у нас сегодня нет? Господь, мы призываем Тебя. Господь, сделай что-нибудь. Мы поднимемся на горы, если надо. Только зайди в силе. Пошли дождь опять. Пошли дождь опять. Пошли дождь опять. Пошли дождь опять. Сегодня, как и тогда, когда Бог нашел человека, чтобы стоять между Израилем и дождем, Бог зовет словами Иезекииля. Вы все знаете, 22-30 стих, по-моему, 22-30, Иезекииль. И он говорит, кто станет в проломе между мной и этим народом, чтобы меня не погубили. Бог всегда ищет человека, который бы стоял в проломе. И если мы хотим иметь это огонь с неба, иметь дождь, который был в начале церкви, еще и лучше, больше излияние, потому что написано, что слава последнего дома будет намного больше, чем слава прежнего. Так что дождь, который мы ожидаем, она будет сильнее, она будет мощнее. И поэтому ни одного Илия надо. Теперь Бог уже требует целое поколение. И если вы члены церкви слова веры, я бросаю вам вызов во имя Иисуса. Именем Иисуса. Ты не один. Мы вместе, нас много.
Я с тобой. Присоединяйся со мной. Давайте станем рука об руку и скажем, нет, мы промолим этот дождь в наше поколение, в нашу Украину. Мы верим, мы принесем этот дождь. Принесем этот дождь. Принесем этот дождь. Принесем этот дождь. И вы знаете, до того, как я делал эту конференцию, когда я молился, у меня было это на сердце. Но я не решался на это. Я говорю, чтобы люди не сказали, кто он такой, он хочет, наверное, сказать, что вот у него что-то есть, он хочет возгордиться. Поэтому я говорю, зачем мне? Я ничего не буду делать. И буквально следующий понедельник приходит ко мне, сестра София, мой помощник, пастора, и говорит мне, пастор, я молилась, и Бог мне говорил, чтобы вы начали организовывать хотя бы раз в квартал учение для пасторов Украины. Кто хочет? Семинар просто такой, где будет, потому что конференция это конференция. Но это учение, где будет, я вам скажу, у меня есть что сказать. Моя жена знает, это хвастовство. Бог мне дает проповеди, когда я сижу. И для вашей информации, я никогда не считаю проповедь, которые я где-то слышал. No. Я не считаю проповедь, которые я где-то читал или где-то слышал. Я жду свое с неба. И такие проповеди, которые я никогда не слышал, и сам еще не читал, у меня тетради, наверное, больше 1000, которые я даже еще не успел проповедовать. Так что проблема это нигде проповедовать или что. То есть у меня есть что сказать. Дождем льется. Но и когда она говорит это, и я знаю, что конференция это раз в году, это ничего. Вот, люди, пасторы, которые от нас. Почему люди, это стал пастором, когда он был всего лишь 2 года в Боге, то 3 года в Боге, или 4 года в Боге. И уже за год церковь, допустим, 500 человек, 400 человек. Не у меня, а у них, те, которые заканчивают отсюда. Минимум, 150 за год или 200 человек. На Украине, не в Киеве, а маленькие города. Тоже. И люди спрашивают, почему? Потому что они что-то получили. Что-то было внедрено в них. И я знаю, что у меня есть что сказать людям. Но я не хотел сам приложить людям, потому что... Но когда она пришла, и сказала это, что Бог просто мне это говорит, пастор, что вы должны организовать такие учения, хотя бы раз в квартал. Для пастора, кто хочет, пускай приедет. Я удивился. А потом через несколько дней она мне пришла и сказала, пастор, подтверждение есть. Группа пастырей, где-то 5 или 6, пришли к ней. Они думали, что пастор Санди такой большой, мы не сможем приступить к нему, потому что мы не знаем, как попасть к нему, мы не знаем, он примет нас или нет. Они думают, что я такой большой. Я говорю, никогда не совершайте эту ошибку. Какой я большой? Не дай Бог, чтобы я стал большим. Как только что я стану большим, тогда горе мне. Если вы имеете право, не надо записываться к Богу, вы имеете право пойти к Богу, тем более ко мне. И я говорю, no. Скажите им, что я не такой, пускай они идут, конечно, пасторы, а тем более. И эти пасторы приехали ко мне. И говорят, мы послушали вашу школу одну, проповеди, некоторые. У меня была школа такая, пасторская школа, и школа служителей, только для наших. И они сказали, один из них говорит, у меня все конспекты библейской школы, я сожжу, я просто собрал все конспекты мои и пилил, просто в огне, просто все. Говорю, некуда. Он заместитель, он пастор, и заместитель еще каком-то миссии большой. И еще остальные пасторы, они говорят, все, мы группа порядка готовы служить только в вашей церкви. Просто все, мы сдаем все, просто лишь бы быть где-то здесь. После того, как слышали эти лекции. И это было подтверждение, второе подтверждение. И я знал, что это не просто ради меня, это ради царства Божьего. Бог это очень делает.
И поэтому вы слышали эти объявления, что пасторское общение, это не будет просто общение. И я хочу это делать максимально выгодными и стоящими для пасторов. То есть я хочу делать пятницу, чтобы было три проповеди, интенсивные, просто 3 практические вещи. По 3 часа или по 2 часа, по 2 часа, 3 проповеди в пятницу, 3 проповеди в субботу. А в воскресенье мы сделаем здесь, мы сделаем большое собрание, только с нашими церквями. Мы собираем нашу церковь 1 раз в месяц. Где-то 6 тысяч, больше, чем сейчас, намного. Когда только в Киеве, вся наша церковь в Киеве. Здесь заполняется балкон и так далее. И чтобы эти пастора просто видели такое большое собрание, то есть 1 раз. И мы хотим это делать раз в квартал, раз в 4 месяца. Или на стадионе. Мы в этом году планируем брать либо 2 спорта, либо стадионы 3 раза в этом году. Чтобы вы могли участвовать, попасть в эти стадионы и посмотреть эти большие собрания. Чтобы дух пасторы могли загреться и чтобы дух веры могла вложиться в них. И теперь, когда я проповедую эту проповедь, я даже не планировал это говорить. То, что я сейчас говорю, я не планировал сказать. Просто пока я сейчас проповедую про поколение Илии, просто я почувствовал, что, наверное, теперь я только сам понял, почему Бог говорит, чтобы мы делали это пасторские сообщения. И я не буду приглашать все пасторы. Я не хочу приглашать все пасторы. Я хочу только те, которые отметятся, которые говорят, я хочу. Только этим мы будем, только кому Бог ложит на сердце. Только этим мы будем приглашать. Только раз в 4 месяца, 2-3 дня. Везде. 2 дня учения, 3 учения в день, а 3-й день демонстрации силы Божьей. Демонстрации на весь город, чтобы вы могли знать, как это делается у себя дома также. Я просто думал, что я должен это сказать. И если вы заинтересованы, обязательно оставьте свою фамилию, что я хочу попасть на эти пасторские общения, в эти информационные стола. Но это не моя проповедь. Я просто пришло мне на сердце. Я думал, может быть, это важно для кого-то. Мы говорим о том, что Бог нашел Илия. И я вам скажу, Бог всегда находит своего Илия. Бог всегда их находит. Бог всегда их находит. Другое дело, будешь ли ты среди них? Откройте, пожалуйста, вместе со мной Исайя, 6 глава. Исайя. Вы знаете, что там. Но давайте напомним себе. Исайя, 6 глава. 8 стих. «И услышал я голос Господа». Я вам скажу, кто-то слышит голос Господа прямо сейчас. Кому-то Бог проговаривается прямо сейчас. «И услышал я голос Господа, говорящего, кого мне послать». Это удивительно, что Бог ищет и не принуждает. Ищет. Мы его творение. Мы подвластны ему. Но несмотря на это, Бог ищет добровольца. Напиши это. Бог ищет добровольца. Ищет. Он говорит, кого мне послать? Но это слово и этот вопрос, кого мне послать, подумайте, вникайте в дух этого вопроса. Слушайте сюда. Я слышу что-то в этом вопросе, который вы должны тоже слышать. Кого мне послать? Для меня это вопрос, не просто вопрос, кого мне послать. Это вопрос отчаяния. Вы чувствуете это? Это вопрос отчаяния. Desperation is a question of desperation. Кого? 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 Кого мне послать? Бог находится в отчаянии. Бог! Это не пастор Сандей находится в отчаянии. Это одно дело. Это Бог. Макатика боруку макакасия.
Мусокорая. Нас много. И Бог не видит никого. Это абсолютно потрясающе. Удивительно. Неужели? О, мубаба сакире que te mota кубаса дея. Подними свои руки прямо сидя, там где-то есть. Кай Боже, меня пошли. Вот я пошли меня. Вот я пошли. Бабу. Вот я. Поговори с Господом, посвяти твою жизнь прямо сейчас. Скажи, что надо сделать? Куда надо пойду? Вот я, Боже! Вот я, Господь! Пошли меня. Ты нашел человека, Иисус. Я пойду в этот, если нужно пойти в этот мир, я пойду. Пойду в мир наркомании, пойду в мир музыку, пойду в мир звезд, пойду в мир греха, пойду в мир погибающих, пойду в мир правительства, пойду, куда ты пошлешь. Вот я. Вот. Now, это то, что сказал Илья. Он тоже ответил. Когда он услышал, кого мне послать, и кто пойдет за нас? Кто пойдет за нас? И говорит, и я сказал, вот я, пошли меня. Вот я. Это тоже не просто слово, вот я. Но. Вникайте в дух этого вопроса, этого предложения. Вот я, пошли. После вот я идет запятая. Вот я, говорится, о совершенной отдаче. Совершенная отдача. Вот я. Это как бы бросают обе руки. Вот я. И какая импликация, последствия это имеет под собой? Поднот. Какой поднот это имеет? Это имеет такой поднот, то, что вот я обозначает, я не удерживаю, я не резервирую себе ничего. Значит, нет ничего моего, нет моей воли, нет моего желания, нет моего хотения больше, нет мое мнение даже. Вот я. Поэтому, когда ты сказал, вот я, мне интересно, как ты это говорил. Вот я, которая исходила только с уста, или вот я, которая осознала всю ответственность буквы. Не вот я, который отоберет это слово обратно через полгода. Но вот я, который вспомнит это посвящение любое время, ночью и днем, и ляжет на пол, и скажет, Боже, пойду. Ляжет на пол. И ничто не остановит. Вот я. Пошли меня. Украина спасется. Я абсолютно уверен в этом. И я еще раз говорю, даже если ни у кого не будет пробуждения в этом городе, в этой стране, у меня будет пробуждение. Вы увидите. Да, вы можете сказать, это хвастовство, это плод, как хочешь. Бог разберется со всеми нами. Но лучше быть тебе где-то от тебя. У нас будет пробуждение. И не только у меня, по всей Украине. Во имя Иисуса. Вот я, пошли меня. Буквально это обозначает, что мы себя жертвуем. Приносим на алтарь. Давай спросим на этот раз себе этот вопрос.
на шее алтаре я лежу на своей собственном или на Божьем, на своем собственном алтаре или на Божьем алтаре. Не задавай себе этот вопрос. Себе. Алтарь — это кафедра, значит. Там, где жертва приносят. На чьем алтаре ты лежишь? Ой-ой-ой, скажи Богу: Господь, все. Отдаю себя на твой алтарь. Используй. Зажги. Употреби. Сделай с меня все, чего хочешь. Но заметьте себе, что в этом месте, где мы читали 3 книга Царств, 18 глава, до того, в 41 стихе, до того, как Илия зашел на горе Кармила, заметьте себе, что он сказал в 41 стихе царю, очень интересное такое слово. Ты не поймешь, это что, пророчество или это заявление веры? В 41 стихе он говорит ему: и сказал Илия Ахаву царю: пойди, пойди, ешь и пей, ибо слышен шум дождя. Но царь, я знаю, что будет. Есть время, которое приходит в духовном, когда человек духовный. Не обязательно, он говорит: слышен голос дождя. Он не сказал: пойди, ешь и кушай, и пей, потому что Бог не сказал: будет дождь. Он так не сказал. Что Бог не сказал: будет дождь. Нет. Он чувствовал в духе. Но слышен дождя. Слышен. Духовной, в пространстве, в духовном ухе, он прослеживает, он разбирается в духовном мире, что чувствует, что что-то будет. Не Бог сказал, что вот, иди скажи, или что ждать, вот время уже пришло. Многие из вас, вы ждете, когда, может, кто сказал, разве Бог сказал, Бог пророчествовал. Все то, что мы говорим и мы слышим, до сих пор говорится о том, что над Украиной слышен шум дождя. Слышен. И над СНГ, над Украиной, над Россией. Но, слушай. Требуется муж веры, чтобы то, что ты слышишь в духовном мире, не слышишь не голос Божий, но то, что ты чувствуешь. То, что ты присутствуешь в духе, чтобы это произнести не просто своим коллегам, но неверующему царю. Это шаг веры, я вам скажу. И на этой неделе, пока я молился подготовке к этой конференции, Бог мне сказал: стоп! Я молился же: Господь, пошли пробуждение, Господи, и пробуди Украину. Стоп! Перестань. Да, Господь. Кто тебе сказал, что нет пробуждения? И Бог мне говорит: слушай. Пробуждение не бывает случайно. Нет случайного пробуждения. Вчера я говорил, что нужно носить это. Я говорю: я уже ношу это, я не знал, когда это родится. Слушай, Бог мне сказал: вы слышите меня? Пробуждение не бывает случайно. Я это говорил вчера, но продолжение. Чтобы видеть пробуждение, нужны шаги веры. Не ожидал. Если честно, все, что я считал, все, что я думал, что пробуждение просто приходит внезапно. Просто когда там, просто проснулся и уже все. Шаг веры. Но не просто шаг веры, как ты хочешь.
Но в нужное направление, как Бог скажет. Допустим, какой шаг веры тут? Я вам расскажу. Илья чувствует в духе, что шум дождя. Никто не слышал. Царь не слышал. Они видят засуха натурально. Но в духе, мы духовные люди. Есть что-то, что мы чувствуем в духе. Вот он чувствовал в духе. И он пошел к царю, делая шаг веры. К царю, что будет дождь. Второй шаг веры пошел вверх гору, чтобы перестать в это время и молиться перед Богом. Потому что написано, что он стоял вот так, голову между коленами. Если бы Бог ему сказал, что уже дождь, ему не надо было молиться больше. Он бы просто достаточно ему было сказать. И дождь бы пошел. Но потому что он это сказал по вере. Ему надо было сделать следующее. Пойти к Богу, чтобы вымолить это. И после того, как Бог мне это сказал, я сказал: Господь, я пришел к пасторам своим. Я сказал им: Бог мне сказал, будет пробуждение. Но я пошел обратно в молитву. И говорю Богу: теперь скажи мне, пожалуйста, какие шаги веры нужно мне делать. Не просто сумбурно что-то делать. И Бог мне сказал эти шаги веры, что мне надо делать. Я знаю, я верю, у меня есть это в руках. И поэтому я сказал, что мне нужны эти бизнесмены или то, что мне помочь. Они требуют финансы, требуют деньги и так далее. Что мне нужно просто каждый месяц на эти вещи, которые Бог мне сказал, минимум 20 тысяч, чисто, чтобы что на них. И я вам говорю, время придет, у нас 5 тысяч сейчас, да? В церкви 6 тысяч. Время придет, когда в один месяц будет приходить, не за 5 лет, будет приходить 5 тысяч, 10 тысяч, 20 тысяч только в один месяц. Бог это сделает. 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 5 тысяч, 10 тысяч, 20, 30 тысяч месяц буду приходить к Богу по Украине. Бог это сделает. Я думаю, духом веры, я говорю, что это будет. На 2 Коринфянам, 4 глава, 13 стих, по-моему. 4 глава, 13 стих, написано: мы имеем тот же самый дух веры, как и он. Ибо написано: верую, потому и говорю. Верую, потому и говорю. Бог так и поступает. Бог не видит, что прежде чем Он говорит. Он говорит то, что Он знает. Верит. Мы имеем тот же самый дух веры. И это есть то, что с Ильем случилось. Он духом веры пошел к Ахаву и сказал: Сын, если я пророк Божий, я говорю, иди кушай и есть. А сам понимаешь, что он всего лишь человек. По его словам собственным ничего не сбивается. Пошел к Богу на горе Кармила. Кроме того, чтобы подняться на горе Кармила, нам нужен дух веры, чтобы видеть пробуждение. В своем городе Бог тебя специфически скажет, какие шаги надо делать. Какие направления нужно двигаться. Когда у тебя эта жажда есть, Бог не пренебрегает жажду своих детей. Вы помните вчерашнюю проповедь, это про жажду, да? Когда у тебя эта бременность есть, Бог не плюет на жажду, на беременность своих детей. Он даст тебе какие-то направления, Он даст тебе слышать шум дождя. Но то, что я говорю сейчас, я знаю, что Бог проговаривает некоторым людям сверхъестественные вещи прямо сейчас.
Я проповедовал вчера вечером, и пастор Фред мне звонил сегодня утром и говорит, что ты знаешь, после твоей проповеди вчера вечером мне хотелось покинуть Киев и ехать обратно домой, потому что я услышал, что мне сейчас надо делать, чтобы видеть, правда. Он услышал конкретные вещи. И он говорит, что я бы никогда это не сделал. Но говорит, я пойду сделать по шагу веры. Я знаю, что мне делать по вере сейчас. Он говорит, я жду, чтобы приехать домой. Так что имей ухо, которое может слышать. И Бог тебе вложит тебе в сердце. Проговори тебе. Самое главное, эта беременность должна быть сначала. Потому что если ты не будешь беременным, ты просто такой, ты кушаешь и есть как царь Ахав, ничего не услышишь. Потому что Царство Божье это не плоть и кровь. Это не питье и это самое, и пища и питье. Ты ничего не услышишь. Ахав же ничего, он же не сказал, что он что-то слышал. Только поколения Илии могут говорить Ахавам этого мира. Ахав и тут этого мира слепые, они слепые, ничего не слышат, и это самое, как? Слепые это глаз, да? Да слепые ничего не видят, и глухие ничего не слышат. Но только поколения Илии могут что-то слышать. Которые готовы любое время подняться ночью, подняться накормили. Вы что? И я вам скажу, Бог нашел таких людей на Украине. И даже то, что ты пришел сюда на конференцию, ты думаешь, это случайно? Сиди там. Сиди. Это не случайно. То и церковь Слова веры тут. Поднимите, в Киеве или где-нибудь. Поднимите, машите ваши, что-то не вижу. Вы что-нибудь понимаете, что я говорю, а? Это большой вызов нам всем. Это большой вызов нам всем. Дух веры. Только по такому принципу Бог работает. Слушай. Джордж сейчас Финей не видел пробуждения без шага веры. Джон Уэсли не увидел его пробуждение без шага веры. Павел и Петр не видели их пробуждение без шага веры. Слушай, у тебя не будет исключения. Вообще-то, не только пробуждение, вообще ты ничего не сможешь делать с Богом без шага веры. Ты не сможешь пророчествовать никогда, ни одно пророчество, пока ты не умрешь, если ты не будешь делать шаг веры. Даже говорить на иных языках, ты не сможешь без шаг веры, я тебе скажу. Потому что ты подумаешь, что у тебя с ума сошел. Ты не сможешь двигаться в дарах духа, слова знания и так далее, без шага веры. Так что, нет исключений. Написано, что приходящий к нему должен веровать. Он говорит, что только по вере можно угодить ему. Без веры от Бога ничего не получит. Ты знаешь почему? Потому что вера есть та рука, который входит в духовный мир и берет со стола Отца то, что Он тебе предлагает. Это есть невидимая рука, которая входит и собирает духовного мира. Это рука. Бог-то ожидает тебя, Бог-то протягивает это к тебе, но у тебя же нет руки. Ты говоришь, нет, вот моя рука, а-ла-ла-ла. На этой руке речь. А духовная, где твоя рука? Вера твоя. Вот рука, которая соберет у Бога. Что угодно. Что угодно. Дальше. Вернемся в это 3 Царств, 18 глава. 3 Царств, 18 глава, 43 стих. И сказал отроку своему, пойди посмотри к морю. Тот пошел и посмотрел, и сказал, ничего нет? Боже мой, как это ничего нет? Если бы это были ты и я, мы бы писывались уже в теле.
А как это нет? Я же уже обещал. Хорошо, что вы не поняли, что я сказал. Я сказал, мы бы пошли в туалет прямо там. Как это нет? Как это нет? Ничего нет? Я вам сказал, это было у меня много раз. Я говорю, вот, иди домой, я уже помолился, все будет хорошо. Появляюсь на следующий понедельник, пастор, ничего не произошло. А? Между прочим, знакомая вещь для людей веры. Но если будешь сначала нет, ты не увидишь да. Дай аплодисменты Иисусу. Вот почему я назвал эту проповедь. В ожидании пробуждения не сдавайся. Почему? Потому что Илья думал, что как только что он помолится, то, что он слышал в духовном мире, тут же появится. Он молился, уже был на горе. Увы, ничего не мает. Но Илья был человеком, который жаждал видеть проявление Божье. О, Илья верил в дождя. Илья знал, что он может стоять и просить дождь у Бога. Илья знал, что ничего нет невозможного с Богом. И Илья также знает, что и также ничего нет невозможного верующему. Не только Богу все возможно, и верующему. Нет, ничего невозможного. Поэтому он отказался уйти с колена. Он стоял вот так и молился. Иди смотри, должна быть. Он говорит, нет, Боже мой, я не уйду отсюда. Буду молиться, пока не появится. Вот отношение человека, который хочет видеть пробуждение. В ожидании пробуждения не сдавайся. Он остался там. О, махала бакото, и махала мекитая, и махаба кобосоко, и баба баруко табая, лакита бакато ромияли моко табаба. Боже, я верю тебе, Господь. Я уже пророчествовал духом веры. Я уже призвал пробуждение. Делай, Боже. Иисус рассказал в притче, где в конце написано, и по неоступности своей полощит. И по неоступности своей полощит. Напиши, в ожидании пробуждения многоточие не сдавайся. Потому что многоточие, это значит, что много событий между промежутки произойдут. Но не сдавайся. Не сдавайся. Не сдавайся. 40 это самое. Ничего не видим. 43. Ничего нет. Он сказал, продолжай это. До 7 раз. И в 7 раз тот сказал, вот небольшой. Еще и говорит небольшой. Илья бы сказал, какой небольшой? Зачем тебе небольшой? Какая разница? Появилась или нет? Не надо сказать большой или небольшой. Я не искал большой. Что-нибудь есть? А ты еще и говорит, небольшое это облако. Лишь бы облако. Потому что он всего лишь слуга. Он не знал, через какие муки проходит это самое. Его начальник, его господин.
тот ждал от какой-то капельки облака. А тот ничего говорит, вот сейчас небольшой, это самое, размер ладони. Размер ладони, это уже большое, ты что? Вот почему часто, когда ты смотришь на людей, кого евангелистов, мировых и так далее, Бонке, Бенихин и так далее, часто бывает так, что ты чувствуешь, что, вроде бы эти евангелисты больше радуются, чем даже те, которые получали исцеление. Потому что они знают, что это стоит. Вы здесь? Поэтому нет, не бывает небольшое облако. Облако есть, и слава Богу. Значит, дождь есть. Аминь. Потому что когда дождь пойдет, никто не в состоянии считать дождь. Капли. Дождь есть дождь. Ты не сможешь считать. Кто-нибудь попробовал это дело когда-нибудь? Дождь идет, облако, вот один капля, вот вторая капля. Поэтому и дождь. Когда пробуждение приходит, это все, что тебе надо. Нет маленького, нет большого пробуждения. Это все, что тебе надо. Это, что такое пробуждение? Пробуждение, мое определение, это когда небесная реальность приходит в земную действительности. Реальность неба становится земной действительностью. Реальность небесная приходит в землю, становится земной действительностью. Становится действительностью земли. 4 стих. 7 раз тот сказал, вот небольшое облако поднимается от моря, величиной в ладонь человеческую. Он сказал, пойди, скажи Ахаву, запрягай колесницу твою и поезжай, чтобы не состал тебя дождь. Опять сделал шаг вверх. Он видел облако, и теперь он уже успокоился. Перестал молиться и говорит, теперь иди скажи Ахаву, пускай убежит дома. Он сделал, он призывал облако верою, и теперь верою принимает дождь. Ты можешь молиться до завтра, до тысячелетия, за пробуждение, все равно тебе надо будет его принять верой, когда придет. Потому что слишком много людей, когда пробуждение, за которые они молятся, приходят, они пропускают, они не знают, что это то, что они пропускают. Нет, я не думал, что это. Но тебе надо его принять верой. Так что в ожидании пробуждения не сдавайся. Какой же это для нас, для меня пользу? Хорошо, дождь пошел, людям хорошо, покаяние, пробуждение, люди спасаются, исцеляются, все брулит и так далее, все хорошо. Дождь идет, люди кушают, есть себе на здоровье. Теперь, какой мне, Илья, пользу, что мне дает это все? Это помазание Бога, чему нет сравнений. Посмотрите 46 стих. 45-46. Между тем небо сделалось мрачно, и тучь, и от ветра. И пошел большой дождь пошел. От маленького, от небольшого облака. Пошел большой дождь. Не бывает дождь считаемый. Так, Ахав же сел в колесницу и поехал в Израиль. И была на Илии рука Господня. Он опоясал чресла свои и бежал перед Ахавом до самого Израиля. О чем речь? Пробуждение – это есть время, когда рука Божья, люди, которые вымолили пробуждение, люди, которые выстояли пробуждение, люди, которые призывали пробуждение, это Илии. Что же им? Это труд. Пока в пробуждении нет спокойного места.
Пробуждение это труд и труд. Но что нам? Нет сравнения. Нет ничего подобного на то, что Бог даст тебе. То, что Бог даст тебе, поколение и поколение будут говорить об этом потом. Это рука Господня, которая придет на тебя. Это будет сверхъестественное помазание, которое превзойдет всякие человеческие возможности и силы. И когда эта рука пришла на Илью, он был человеком с ногами, двумя, а Ахав был на колеснице. Он побежал, и уже едет, наверное, целый день. Или не пару дней уже поехал на коне. А это, когда рука Бога пришла на него, он побежал пешком, ногами, и догнал колесницу. Вот, это отличнейшая иллюстрация и сравнение, что такое помазание, которое приходит на человека, который носит пробуждение. Это чудеснейшая иллюстрация на то, как описать, что ты будешь со мной, что ты будешь ходить под таким помазанием, под такой славой Божьей. Это только слава Божья может это. Ты видел когда-нибудь, когда человек ногой перебежал коней? Не бывает. Но когда рука Божья, ты становишься другим человеком, ты становишься сверхъестественным. И это стоит всего. Это стоит все страдания. Это стоит все поста. Это стоит все молитвы. Это стоит все жажды. Это стоит всего. Это стоит всего. Помазание Господне, это слава Божья, это присутствие неба на тебе, это рука Господня на тебе, а это ни с чем не сравнишь. Стоит сплотить цену, чтобы это все иметь. В ожидании пробуждения не сдавайся. Станьте, будем молиться. Скажи, Господь, я буду в этом поколении Илии. Кого мне послать, пошли меня. Боже, я хочу дождаться этого пробуждения. Я хочу увидеть эту славу. Пожалуйста, все музыканты, все. Подними свои руки, свое сердце, открой свою душу перед Богом. Говори, Боже, все, я готов. Я даю себе в жертву. Я даю себе полностью. Я приношу себе перед Тобой. Снаряжай меня. Помочь меня. Подними меня, используй меня. Призывай Бога. Скажи Богу, Господь, я готов двигаться в духе веры. Духом веры принят пробуждение. Духом веры принят пробуждение. Я духом веры принимаю это пробуждение. Духом веры принимаю это пробуждение. Духом веры принимаю это пробуждение. Послушай, ты стоишь, как Илия, что между Израилем и надеждой Израиля на дождь стоял Илия. В твоем городе стоит ты. Между надеждой на пробуждение и народа стоит ты. Скажи Богу, как Исаия, подобно как Исаия говорит, что пошли меня. Я говорю, я буду стоять. И я поднимусь на горе Кармила, если понадобится. Поднимусь. Заплачу цену. И ложу себя на алтарь, чтобы я стал участником, чтобы я стал в числе этого поколения Илии, кого ты помазываешь и выбираешь. Помажь, пускай твоя рука зайдет на мне. Поговори с отцом, лично, один на один. Отец, я не знаю,
что говорили эти люди тебе сегодня. Дух Божий, ты услышал, что каждый сказал. Отец, твое ухо услышало все наши желания сегодня. Во-первых, я прошу, чтобы ты дай нам силы постоять за нашими словами. Чтобы наши слова могла быть да и нет. И во-вторых, Отец, я прошу, чтобы ты сверхъестественно снабжал этих, снароди их до единого, снароди их небесными оружиями и качествами. Пускай они станут представителями твоего царства повсюду. Пускай твой огонь горит через них, и пускай твоя власть и авторитет действует через них. Пускай они начнут слышать твой голос побольше. И пускай, Господь, твое помазание, как оно действовало через Илья, пускай не зайдет на каждого из нас, чтобы это поколение могло быть взято для тебя. Мы говорим, как Илья говорил. Мы говорим, как Илья говорил, что Господь, вот мы пошли нас. Ты сказал, кто пойдет за нас, мы пойдем за тебя. Пошли нас. Вот мы. Вот я. И мы будем верны. Мы тебя не подводим. Мы тебя не подведем. Твоя слава проявится в наше поколение. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал, дайте аплодисменты Иисусу.